Включите передатчики. Вызовите Y-крылы. Включи передатчик, иначе Y-крылы не вызвать. Передатчик активирован. Имперцы отключили сигнал передатчика. Нам надо его восстановить. Передатчик активирован. Отлично. Передатчик включен. Опасайся контратаки имперцев. Бомбардировщик готов атаковать шагоход. Бейте на мушке у нашего Y-крыла. Бомбардировщик навелся на шагоход. Шагоход на прицеле бомбардировщика. Так держать.
Щиты шагохода вышли из строя. Добей его. Щиты скоро снова заработают. Нанести максимум урона. Передатчики помечены на карте. Вам туда. Передатчик активирован. Там пусто, назад! Иди на мушки у нашего Игоря Крыла. Сигнал передатчика потерян. Включите его. Передатчик заработал. Отлично. Обороняй его. Передатчик не активен. Нужно, чтобы он работал. Надо его подключить! Передатчик активирован.
Наш передатчик отключен. Наведение невозможно. Передатчик активирован. Обороняй его. Имперцы отключили сигнал передатчика. Нам надо его восстановить. Игорь Крыл заходит на цель. AT&T уязвим. Атакуйте его. Всем огонь по шагоходу, пока он не оклемался. Передатчиком. Игорь Крыл захватил цель. Игорь Крыл готов атаковать шагоход. Передатчик включен. Игорь Крыл захватил цель. Захват цели.
Передатчик работает. Защищай его. Передатчик отключен. Включи его! Есть захват цели. Передатчик активирован. Шагоход на прицеле у Игоря Крыла. Игорь Крыл захватил цель. Передатчик активирован. Так держать. Авиаудар. Передатчик не активен. Нужно, чтобы он работал. Шагоход вот-вот потеряет щиты. Продолжать огонь.